Я приветствую вас, мои дорогие друзья, представители знака Зодиака Козерог на канале Таро Инспирационе. Таро-прогноз и старинный цыганский пасьянс. Что спешит в вашу жизнь со дня на день? Давайте узнаем, что же вас ждет в ближайшие дни. И у нас в одном прогнозе два расклада. И первый – это карты старинного цыганского пасьянса. Они нам и расскажут, и буквально покажут. И никогда не знаешь, что тут выпадет. Карт много, маленькие, рандомные, выдача информации. Давайте рассмотрим значение выпавших карт с позиции позитивной психологии, ну и здравого смысла. Не без этого, правда? Жизнь не бывает полностью предсказуема и часто хоть и объединяет многих один знак зодиака, а ведь судьба все же у каждого своя. Прислушайтесь к себе, к своей душе. Переложите вот те события, которые у вас происходят сейчас, на ту метафору изображений, которая вам выпадает. Вот смотрите, у вас выпадает замок. Замок – это какой-то закрытый путь. И это, кстати, может говорить о том, что вы какое-то дело доведете, ну, как до ума, в чем-то поставите точку. И, ну, я не исключаю точно так же, что вы пересмотрите какие-то свои планы. Да, вам как будто куда-то, может быть, даже нужно было ехать, или вы думали, вам придется, ну, может быть, в какой-то день выходить на работу. Вот даже банально, да, позвонили, сказали, ты выручи, допустим, выйди в такой-то день. А потом этого не нужно будет делать, да? Потому что вот этот как будто закрывается путь, и у вас больше уверенности, больше ясности, больше толку, якорь, мои дорогие. Ладно, пойдем дальше. Что же там случится? Что там произойдет в ближайшие дни? Ну, тут прям как судьбоносные события по судьбе. Вы знаете, у кого-то может быть даже такая в жизни ситуация, когда вы, ну, действительно будете рады, что вам не нужно либо куда-то отправляться, не нужны будут какие-то дополнительные, может быть, ваши усилия или какие-то согласования. Тут я вижу по судьбе какой-то вопрос, ну, как судьба помогает вам его решить. С меньшей затратой сил и средств, может быть, и так. И сердце у вас выпадает. Может быть, это по части сердца, да, или личная жизнь, это любовь. Ну, может быть, это вы разберетесь, как бы, да. И если, ну, это, к примеру, для тех, у кого сложные были какие-то отношения. Ну, здесь тоже мы можем правильные параллели провести, можем и договориться, не без этого, внести какую-то ясность. Это правда. Вот ясность явно будет либо по личной жизни, либо, смотрите, кольцо – это прочный союз, а у кого-то по документам. И здесь может быть как документы, ну, к примеру, работа. Может быть, вы переподписываете контракт, перезаключаете, пересматриваете, заключаете, может быть, и какой-то новый. То же самое это может касаться и личной жизни. Явно документы какие-то есть. Или пусть это даже в нашу цифровую эпоху какое-то важное сообщение. Может быть, и предложение. Я тоже этого не исключаю. Но тут я вижу, именно продолжаться что-то будет в другом ключе. У кого-то, знаете, вот этот именно замок будет означать, вот мы спросили, что случится, а это как жизнь, новый жизненный этап. Вот нам об этом говорят карты. Что же там еще для моих любимых козерогов случится или произойдет? Вы знаете, как-то больше смысла, больше ясности, да, точно, солнышко выпадает. Но одновременно, вот смотрите, вот есть такие знаменитые слова, когда одна дверь счастья закрывается, на смену ей открывается другая дверь. Но мы часто этого не замечаем, уставившись глазами в закрытую дверь. Так вот, тем не менее, какой-то прежний, может быть, как путь следования или какие-то ваши планы, вам придется все-таки пересматривать, потому что закрывается, да? Может быть, вы и закрываете какой-то гештальт, и я не исключаю, потому что у нас до конца апреля планетарно, ну, вот такой период, когда м, нас жизнь подводит к итогу. Вот поэтому у кого-то тут значение креста – это вот именно судьба, когда вы делаете правильные выводы, чем вы будете заниматься, куда я, в принципе, иду, да, как жизненный путь, и с кем я иду, потому что кольцо. Кольцо – это надежные люди, еще прочный союз, как я сказала, и нам не говорят, у кого-то это будет личная жизнь, потому что
Рядом со всем у нас выпадает сердце. Но для кого-то это могут быть с учетом солнца и вопросы по части работы. Вообще, вот тот выбор, который вы, возможно, сделаете в ближайшие дни. Будьте внимательны, потому что, скорее всего, какую-то стратегию, тактику, которую вы изберете, вам придется продолжить 6-8 месяцев. То есть это такой выбор, который не на один день, а на более продолжительный срок. Примите это к сведению. Но солнце– это когда сбываются наши мечты, это когда не просто даже ясность, это, знаете, когда больше радости, больше жизненных сил, активности. Тут ваша роль возрастает. Вот я вижу, у вас еще сходится именно корона. Ну, корона– символ власти, поэтому будьте готовы, что действительно для кого-то важные встречи, беседы, контакты, может быть, с руководителями, или пусть это люди, которые наделены властью, может быть, какие-то инстанции, конторы, учреждения, когда вам тоже придется договариваться. Но это ведь мы для вас расклад делаем, поэтому это возрастание вашей значимости, вашей роли, мои дорогие козероги. И это как по солнцу, понимаете, вам, правда, высшие силы помогают. Будьте внимательны. Чего-то явно нужно не упустить. Не настаивать на, понимаете, на чем-то привычном, к чему мы уже как адаптировались. Жизнь меняет ракурс, но и приглашает нас тоже что-то пересмотреть, переиграть, передумать. И пока я с вами говорила, смотрю, что мы еще можем. Вот я увидела. Будьте внимательны. Маска. Маска– это всегда тот человек, который, ну, он думает что-то свое. У него своя программа, и нам об этом не расскажут. Поэтому нам могут транслировать что-то хорошее, а задумали что-то другое. Но у кого-то из вас. Это вы как заслон ставите, словно такой здоровенный амбарный замок вешаете на свою дверь, но это я так, аллегорией говорю, чтобы не было в вашем доме вот таких хитрых, завистливых людей. Возможно, вы будете чувствовать их, мои дорогие козероги, за версту, как будто закрыть обманом, лжи, может быть, у кого-то и предательство, вот как точку поставить. И вот она, точка нового отсчета. На самом деле здорово. Очень добрый расклад. Такой логичный, да, не всегда так бывает. Ладно, пойдем с вами дальше. Так что уже спешит на ваш порог. И первая карта– что придет в вашу жизнь. Что же там придет в вашу жизнь? Идет и придет таки. А что уйдет, соответственно? Может быть, вот пусть нам пояснят карты, что это за значение вот этого замка. Хотя я не исключаю, опять же, что до ума доводим дело, и уже, правда, вот эта точка, как уже последний аккорд, мы больше к этому не возвращаемся. А что же будет продолжено? Что будет дальше? Чего опасаться, за какое дело не браться, мои дорогие, с чем быть осторожнее? И вот последнюю карту мы спросим таким образом. Чего вы пока не видите, а это прямо сейчас нужно услышать, принять во внимание. Это как совет от карт. Так вот, что же придет в ближайшие дни? По четверке кубков. Вы знаете, в ближайшие дни может быть отсутствие настроения, эмоциональное выгорание. Я не исключаю иногда даже усталость. Это карта усталости. Ничего не хочется, все надоело. Иногда и карта апатия. Но тут ведь в чем фокус? Что нужно увидеть возможность. Так вот, что же придет? А вот приходит праздник. На место апатии, депрессии, каким-то прежним разочарованием. Договоренности явно будет много контактов, встреч, и это будет ознаменоваться тем, что вы либо получите, правда, какую-то бумагу, сообщение, известие, или для кого-то из вас это будет даже какое-то предложение. Это может быть и новое знакомство, кстати, может быть какой-то корпоратив, мероприятие, соглашайтесь. Вот смотрите, вам как будто вот эту апатию нужно поменять на четверку мечей. Я люблю эту карту, тем не менее. Почему? Потому что мы наводим порядок в нашей жизни. Мы избавляемся от любого мусора. Я допускаю, что кто-то дома будет порядок наводить, выбрасывать там какое-то барахло ненужное, да, или какие-то вещи, которые хранятся, и мы каждый раз думаем, ну вот не знаю, может быть пригодится, авось, пусть полежит. И вот это пусть полежит потом целая гора. Но мы точно так же можем приводить мысли в порядок. И именно в этой колоде ведьмочка наша, это колода ведьмочек,
Легла, так прилегла, на время отдохнуть, но, видать, задержалась, потому что уже и паутина. Вот мы не должны застрять, это правда. Поэтому тут будет двояко где-то, если мы даже, я все смотрю на это первое выпавшее значение. Не всегда с первых карт прям так сразу четко выпадают, соединяются, да, вот эти знаки. Ну так вот тут, значит, вам все-таки придется с чем-то определяться. Тут не сожалеть о чем то надо и оглядываться назад, а тут вам нужно что-то передумать. И причем не не очень большой срок. Рискуем застрять, что придет в вашу жизнь. Ну вот выбор. По сути дела, это мы ищем выход из создавшегося положения, и мы его находим. Это карта новых реалий, это карта новых решений. У кого-то новые решения могут касаться работы, дополнительного заработка, кто-то будет учиться. Это напрямую карта экзамена. Но иногда это, говорят, жизненный экзамен, судьбоносный экзамен. У кого-то буквально сдача, может быть. У кого-то сдача на права, у кого-то на бумагу, да, получение вот этого сертификата. Может быть, это необходимо для работы. Иногда это карта работа в команде, другая команда, другой коллектив, мои дорогие. Но для вас все перемены во благо. Пусть, посмотрите, тут действительно высшие силы помогают, потому что в какой-то спокойной атмосфере, в спокойных энергиях у вас проходят ближайшие дни. И, может быть, вот эту точку самую или вот этот амбарный замок, который вы будете, ну, так условно вешать, да, на те события, в которых вы уже точно не захотите участвовать, какие направления вы для себя пересмотрите, а, возможно, и отмените что-то, переиграете. Вот это вам дает мир, покой, гармонию в собственной душе. Но это старший аркан. Это вокруг вас. Какая-то более добрая атмосфера идет в вашу жизнь. Ну, наверное, еще и вот это значение. Корона, да, это символ власти, как я сказала. И это вашей власти, возрастание вашей роли, признание ваших заслуг, мои дорогие по аркану мир. Вашей популярности идет в вашу жизнь. Не упустите, правда, какой-то волшебный шанс. А все ведь начинается с четверки кубков. Как будто я устал, я ничего не хочу. Ну, отдохнуть стало быть надо, потому как именно вот в эти ближайшие дни либо вы сами определяетесь, ну, наверное, плюс к тому еще и обстоятельства ситуации будут вас к этому подталкивать. А что же уйдет? Вот и пусть уходит, правда? Вот посмотрите, тройка мечей. Мы, тем не менее, говорим, любая тройка – это карта будущего. Кто-то спросит, и что это вот мне теперь на будущее? Нет. Вот мне очень нравится, как именно в этой колоде тройка мечей изображена. Вас нет в прошлом. Вас уже нет в прошлом. Смятая постель, какой-то топчан. Причем рядом с окном, да, за окном бесконечный дождь. И ничего не происходит. Это мы наедине с собственными мыслями, как заново варимся в собственном котле. Вот это мысли образов и воспоминаний. Ну и нам другого-то не остается, как, кстати, выйти. И вот нам показано, что уже человек, который находился в этой комнате, вот аффирмацию как будто бы провел, 3 меча вонзил вот в этот макет сердца и просто встал, ушел. И неважно, как будто что там осталось. Разлитые чернила, смятые постели, списанный дневник. Вот этот дождь, меня там в прошлом уже нет. Вот вы уходите из прошлого. А что же будет продолжаться? Что будет дальше? Вот видите, видимо, ну, где-то мысли в порядок, может быть, и дом в порядок, рабочее место в порядок. Тут у каждого по-своему. Рабочее место тоже допускаю, потому что по королеве мечей это сам по себе рационализм. Это какие-то очень важные выводы. Это решение и решимость. Это надежда на самого себя. У кого-то это оформление документов. У кого-то из вас, может быть, это мы спросили, что будет дальше. Значит, где-то дальше будет такая ситуация, которая вас заставит принимать какое-то еще очень важное решение. Тут не совсем в ближайших днях, тут, правда, будет продолжение. Возможно, вам и нужна вот эта рациональная перезагрузка, потому что, ну, есть как минимум мысли, в которых вы подзастряли. Что же будет дальше? Вы действительно можете находиться в коллективе, может быть и женский коллектив, когда две карты выпадают королевы, и даже больше. Сплетни могут о вас говорить. Вы можете быть в центре внимания. Оно неудивительно, потому что у вас корона выпала, да? И плюс, и даже по Таро мир.
Я сказала, что рост вашей популярности. Стало быть, маска. Завистники тоже будут. Ну, куда без них. И поэтому о себе много не рассказать, хотя вы люди не из болтливых, это уже точно. Но ведь иногда втираются нам в доверие, поэтому будьте осторожны, вот это точно. О себе не рассказать больше, чем следует. Или уметь правильно реагировать на паузу. Ну, к примеру, психологически очень известный прием, о котором мы не задумываемся, но тот, кто знает, очень часто проделывает это. Представьте себя, мои дорогие козероги, что вы идете даже в какую-то инстанцию. Вы приходите к должностному лицу, или пусть это будет руководитель, вы хотите что-то рассказать свое, и понятно, для чего-то это вам нужно, то есть вы поставили цель. Но для того, чтобы эту цель достичь, нужно правильно выстроить диалог. Вы начали диалог, ну, может быть, вы приблизительно не подготавливались, где-то так экспромтом, и вы себе что-то рассказали, то есть, ну, как вам кажется, вы изложили суть вопроса, а человек молчит. И мы, когда видим, это так психология человека устроена, когда мы видим, мы вроде как ждем ответа, правда, какая-то реакция должна последовать, а никакой реакции нет. Вот это и есть такой хитрый прием, как выдерживать паузу. Потому как человек часто теряется не от услышанного, а от молчания именно. Вот у кого-то элемент молчания может тоже проиграться в любой ситуации. Я не случайно это говорю. И мы, когда мы видим, что отклика не получили, мы ведь сразу хотим еще как-то добавить детали или что-то уточнить. Мы первое, что думаем, это мы плохо что-то изложили. Поэтому мы начинаем пояснять. Человек снова молчит. Мы думаем, ага, ну, значит, надо добавить каких-то подробностей, и мы продолжаем дальше. И вот так, незаметно, шаг за шагом, мы проболтались намного больше, чем мы намеревались. Продумывайте какие-то важные разговоры. Пусть это будет даже не то, что важная встреча, а в вашем коллективе, мои дорогие. Здесь явно есть персонажи, вы в них, среди них окажетесь, которым будет любопытно узнать о вас чуть-чуть больше. Но это вам не во благо. У кого-то ситуация по работе. Вам просто могут завидовать. Зависть, как сказал Борис Пастернак, родная сестра и неразлучная спутница сатаны. Лучше не скажешь. И даже те взаимоотношения, которые начинаются вроде бы и неплохо, но которые заражены вот именно этой завистью, оно потом все равно что-то уродливое получается. Ваша задача, мои дорогие, как собака лает, караван идет. Потому что здесь именно у вас какой-то прорыв может быть по части работы, учебы, какой-то вашей задумки, где-то курсы. Кого-то могут не заметить, а заметить именно вас, и будет зависть. Или, к примеру, кого-то могут понизить должности, а вам какие-то бонусы. Зависть, она все-таки присутствует. Предупрежден, вооружен. Чего опасаться, за какое дело не браться. За то дело, когда... Ведь мы знаем, карта мага– это великий манипулятор. Когда вы в чем-то чересчур уверены. Вот, наверное, это в целом совет. Не будьте во всем уверены. Потому что здесь придется что-то корректировать. И люди не будут говорить вам всей правды. Вот я только об этом говорила. Люди будут пытаться вас привлекать к тем темам, куда вам не надо. Или в которых вы потратите много времени и сил, а бонусы получит кто-то другой. Вот будьте расчетливы, мои дорогие, ведь маг– это великий практик. Это именно практика. Мы поставили перед собой цель, а потом мы к ней постепенно идем. Но это не значит, что мы бежим опрометью или пытаемся, допустим, если мы в одной точке находимся, а нам нужно как-то переместиться в другую, это не в одном прыжке. Это какое-то поступательное движение. Шаг сделал, козерог, и осмотрись, отдышись. Что говорят? То есть это не для того, чтобы сделать какие-то выводы именно в отношении, может быть, я не прав, да, а прав вот этот человек. Нет, тут не надо вот этой глубокой философии. Не ищите в ближайшие дни груши на вербе, мои дорогие, их там не найдете. Вам могут, наоборот, какую-то путаницу, может быть, и манипулирование создавать. Ваша задача– это увидеть. Потому что хитрые люди, ну, такие люди, которые имеют на вас какой-то свой интерес, а он может быть, ну, прикрыт под рамками участия. Не ведитесь, может быть, даже это у кого-то касается родственников.
Увы, такое бывает. А я бы сказала, думайте, кто вхож в ваш дом. Вообще очень добрые карты. Я не вижу, чтобы вам что-то конкретно мешало. Вот теперь вижу. Вам не нужно пытаться, как в реку, войти дважды. Вы можете попробовать даже какие-то как воспоминания, да? А у нас период такой, что могут до конца апреля возвращаться какие-то бывшие экс. Потом у нас в 2026 году будет такая своеобразная пауза. Где-то вопрос, ну я вот просто пытаюсь, для кого-то может быть важно услышать. Именно по периодам, это не про карты, это уже астрология. То есть вот запомните, просто у кого-то могут быть, знаете, такой душевный порыв. А ну-ка дай-ка я попробую, а ну а вдруг? Или а почему бы и нет, да? Тут вот, ну, ситуаций множество. Так вот, первое такое желание или возвращение, или вы сами, какой-то экс-вопрос, экс-отношения, такой бывший, то, что мы называем. Это может быть и работа, не обязательно личная жизнь, а у кого-то именно любовная история ведь тоже может проиграться. Итак, обозначаем как минимум с вами 3 пункта в 2026 году. Это конец апреля — раз, это вторая половина, конец июля — 2, это связано с Сатурном, и октябрь-ноябрь. Это уже, как правило, такое, знаете, как время X, вот это точно, когда какие-то ситуации из прошлого, ну и люди заодно тоже могут возвращаться. И вот вам, если вы точно знаете, что было фиаско или были чьи-то манипуляции, была какая-то проблема, надо тысячу раз подумать, а так ли уж нужно мне это реанимировать как отношения, да, возобновлять или пытаться опять кинуть все свои силы, ресурсы. Посмотрите, ведь вы сейчас ресурсны. Тут могут говорить именно о ваших ресурсах, которые куда-то не нужно направлять. Изящно что-то нужно, может быть, и завершить. Но тут именно куда, чего опасаться. Я говорила хитрых, изворотливых людей, которые не говорят какой-то конкретной правды, кормят обещаниями или откладывают что-то на потом, на завтра, да, или завтра мы там с тобой разберемся. Нет, надо разбираться на берегу. И если изначально больше вопросов у какого-то дела, чем ответов, то вам туда не надо. Чего вы пока не видите, а это нужно услышать прямо сейчас, как совет Таро. Вам тут действительно высшие силы помогают. У вас судьбоносное время. И ближайшие дни, это может быть и сегодня, и завтра, у кого-то пару-тройку недель, может растянуться этот период. Я, конечно, рассматриваю март, без сомнения. Ну и весна — это время обновления. И у вас выпадает карта выздоровления, восстановления сил, избавления от боли, от страданий. Карта говорит: не оглядывайся назад. И все то, что я долгое время, наверное, говорила, вот и сводится к этому старшему аркану. Но аркан старший, поэтому все, что происходит, это не случайно. Даже если какие-то персонажи активизируются, ну, воспринимайте тогда для себя, что это для вас вот этот жизненный экзамен. Нельзя сделать что-то, знаете, как может быть, или на авось, или потом подумаю. Тут как и человек, как и разговор с человеком, так и какие-то события. Все имеет и значение, и смысл. Так вот, не отглядывайтесь назад, вам только вперед. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые козероги. А я благодарю вас за то, что вы смотрите мои видео, за то, что вы мне пишете душевные комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, читайте мои публикации, подписывайтесь на мой телеграм-канал. Я буду вам искренне рада, и все ссылки в описании под видео. А я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.